Всем привет, ребята, с вами Black-Dragon, и сегодня я бы хотел сделать обзор на такого человека с ником Лани, который взял и послал моего брата матом, очень грубо причем. Он, вот этот Лани с ником, который, не знаю, как его даже называть, буду называть его просто Лани, он попросился к нам в клан. Мы уже всех в клан набрали. Поэтому мой брат ответил то, что нет, нельзя. Потом он через минут 5, я не уже точно не помню, берет и пишет, то, что у тебя всего лишь навсего КД, что там 0.58, всякое такое, то, что ты вообще играть не умеешь, и ты еще... Сейчас я вам ставлю скрины на экране, попытаюсь вставить. Вот так вот. Я даже не знаю, что мне сказать насчет этого. Надеюсь, таких роликов больше не будет, потому что я не хочу больше встречать на своем пути вот таких вот людей. И матом я очень строго отношусь к мату и никого даже не призываю говорить. Это очень плохо. Поэтому, ребят, надеюсь, таких роликов больше не будет. Ребята, с вами был Black-Dragon. Всем удачи и всем пока.